весьма.
по ноги давай. Від чого? Насос ручний. От колонки, наверное, запчасти. Угу. Все, уже у нас разбомбили все постройки вот эти ненужные. Еще вчера прицеп отвезли хлама. Вот это сложили такое, что можно на шашлык пожарить. Железки что понаходили тут. Главное, уголь для шашлыка вывезли. Уголь для шашлыка вывезли. Какая большая территория. Вау. Окна по нам поменяли. Вот с огорода 2 окна. Первое, второе. Ой, не видно за деревом. 2 окна старых осталось. Так. Ну вот это скопала грядку. Сейчас, ну я скопала раньше, еще по холоду. Но сейчас я подсохла, немножко заскородить хочу. Потому что потом вообще глыбы их не разобью. То было сыро, а теперь засушат, и их можно потом вообще не расковырять. Ну, земля, конечно, голодная. По сравнению с моей землей, у меня там, конечно, шикардосик. Там грядочки. Ну, тут так, зеленушку посадим, наверное, и все. Пока в этом году нету силы на огород, на этом участке. А там посмотрим. Надо нам заканчивать ремонт в доме. Тут еще на огороде хватит работы. Я вот смотрю, тут крокус уже расцвел. Вот так. На, какой красавчик. Один ты тут. Совсем один. Так, мостик тут, конечно, опасный. Но есть. Вот это же еще наша территория. Вот это, где ветки, заросли. Надо тут тоже разгребать. 2 ручейка текут. С них надо с 2 один сделать будет. Ну, вот это еще наша территория. Тут вот это надо все тоже вырезать со временем, выгребать. Вот я стою почти на краю участка. Ну тут сыро, тут родники бьют. Родники текут. Тут очеред, тут этот соседи. Тоже сырое. Все сырое. Ну, участок-то большой, но просто надо много сюда ума и сил, чтобы это все по уму сделать. Кто не любит землю, конечно, тут делать нечего. Я это люблю, но не успеваем пока. Много задерживает время ремонт. Калина вот тут вот растет. Тоже мы не обрезали ее, такое большое дерево. Скоро зацветут вишни. Посмотрим, что тут за вишни будут. Надо оно нам, не надо. Тут смородина уже распускаться начала. Черная, наверное, черная. Вот эти колеса тут. Зачем они тут? Надо, не надо. Ну ладно. Сейчас немножко тут еще погребусь, чтобы разбить комья. Там клубника дальше видно была. Все. Пойдем, у нас еще есть работа. Сегодня электрикой там занимаемся. Провести. Надо новую электрику. Кухни в коридоре. А это уже, ну, когда-то почистим каналы. Сделаем красиво.